Ну, всем привет. С вами говорили я тут. Мы собрались на нашу старую дачу. Она здесь, конечно, разрушилась. И мы развели такой костерчик. Хорошо такая горит-то как. О! Вот, в общем, мы на нашей заброшенной. Это какой-то колодец. Но был раньше дом. Наверное. И мы здесь системную охрану рисовали. Подписчики, в общем, подпишитесь обязательно на это видео. А мы вам расскажем сейчас, как сделать майнкрафтовский факел. Берем вот такую вот палку. Если у вас с собой есть мангал, вот в горячее окунаете прям, у нас костер. Мангал тоже есть, правда. Ладно, не важно. Вот. Кладем, короче, палку эту и ждем. Если появился огонь на палке, нужно подождать. И вот, дуем на эту черную. И она будет загораться, смотрите, еще раз. А чем больше, тем лучше. А если сильнее дуть, то он снова загорится. Также им еще можно рисовать. Сейчас подойдем к стенке. К старому дому, когда был раньше. И нарисуем здесь что-нибудь. Ну, вот, к примеру. Крестик. Ну или кружочек. Лицо вот, например. Смайлик. Девочка на Еще нем. раз. Если на нем видна такая белая бородавочка, ну, это, короче, если подуть на это белое, то они загорятся. Сейчас. А пока факел наш чуть-чуть подгорит. Мы будем показывать дальше нашу дачу. Она, конечно, заброшенная. Вот мы здесь рисовали там охранную систему. Ну и нарубили кучу дров. Ну, Конечно. вон там еще целая куча дров. Угу.